right? Yeah. Okay, and who do you think should win? Obviously England. Like, is that a choice? And obviously you're cheering for England as well. Yeah. We're going to beat Italy tonight, so it should be good. And who are you cheering for? Brazil. And whom do you think should win? That are playing right now. That's how not into football I am. I'm so sorry. I want to ask you about the Football Cup in Brazil. Yes. Are you following that? I am following that. Unfortunately, I couldn't follow the games tomorrow. Okay, and I wish them good luck. And do you think Argentina should win Mundial? Let's imagine, if you knew, who were you cheering for? Well, okay, England, I'd have England. To, yeah. And any predictions about the winner? Rooney will look stupid for a bit if he's still playing, which I guess he is, and then Italy will win. This is not patriotic, actually. I am not following. But maybe you're cheering for some team. Brazil. Well, as you all know, we don't have a team there because they suck, so no, I'm not following the event. If Sweden was playing it, I would, but no, I'm not. Favorite teams except Sweden? Ukraine. Yes, but we're not eliminated as well. Fuck. So who do you think should win? Ukraine. Thank you. Thanks a lot. I don't know, actually. Football can be fun, but I'm into esports. I'm an esports guy. That's like my kind of entertainment. I got it. I'm actually cheering for Brazil. I know it's not to come because Sweden is not there now, but I would love for Brazil to win. And if they play good football. But then I also saw Netherlands yesterday. That was impressive. It was a rampage, as you call it. High five. It was a pure rampage from them from Spain. I was very, very, very impressed. Иван, скажите, а вы смотрите чемпионат мира по футболу? Нет, не смотрю. Смотрите? Нет. Давайте вы скажете, что вы смотрите, иначе у нас не получится ничего. Хорошо, я смотрю чемпионат мира по футболу. Иван, и за кого вы болеете на этом чемпионате? За Уругвай. Вау! Это Билан там посоветовал? Не, ну как страна хорошая. Он поставил, по-моему, там в финале Бельгия против Уругвая. Ну, шарит человек. Хорошее название команды, точнее, название страны к успеху приводит. Окей, а ты знаешь, кто играет за Уругвай? Хотя бы один. Я не знаю вообще, кто играет за любую команду. Будем считать, что ты болеешь за Уругвай. Да, хорошо. Хорошо, а кто должен выиграть в финале чемпионата мира по футболу? Против Уругвая. Ну, я могу сказать... А меня не убьют после этого ответа? Россия. Убьют. Давай, вторая попытка. Россия. Почему вы болеете за Уругвай, а победит Россия? Это как это? Патриотизм в крови просто небольшой. То есть болеть не надо, а... Ну, патриотизм главное, чтобы был, да. Хорошо, ладно, зачтено. Больше всего я болею за Аргентину. Почему? Потому что я был в Аргентине. В том году меня проводили в музей. И меня пригласили с ними поиграть в футбол. Это было очень здорово. Я смотрю, как они относятся к футболу. И это для них... Это выше, чем просто. Но мне кажется, европейская команда победит. Я бы поставил немцы. Это немцы решили. None of the teams that I like are gonna win anyway, so it's a sad thing. What team, what national team you would be cheering for? Holland, no doubts. Okay, and who do you think should win? Holland, no doubts. What's happening right now? Of course for Australia. But nah, they can take second place. Germany should take number one. Are you following the World Cup in Brazil? Yes, I am. And whom are you cheering for? Germany. Of course. Of course, I have to go for Germany. And who's gonna win? Germany! Germany? Yeah, Germany is gonna win. Thank you. Thanks. Фурбашка, Олежка Фурбашка. Скажи нам, ты смотришь чемпионат мира по футболу? Нет, но собираюсь. А за кого ты собираешься болеть? За голландцев. Они очень хорошо сыграли против испанцев. Согласна, я тоже за них болею. А выиграют тоже голландцы или тут другие? Я думаю, португальцы выиграют. Португальцы? А многие на них ставят. Да? А ты? Ну, я в том числе. А Вилат на Уругвай?
это чтобы выпендриться. Я вот так и передам. Шо? Какой вопрос? Про Мундиаль. Болею за Уругвай и Бельгию. В полуфинале, а потому что Уругвай классный, а Бельгия еще лучше. Ставил на кого? Ставлю на... Ну, короче, не на Уругвай, не на... Короче, я думаю, что Уругвай, Бельгия, финал. В полуфинале отлетят Бразилия и Англия. Я всем сказала, что ты ставил на Уругвай. На Уругвай. Каспер. Каспер, за кого болеем на чемпионате мира по футболу? Я знаю, что ты смотришь. Тебя заставляют. За Голландию. Я тоже за Голландию. А кто выиграет? Голландия? Конечно. If you're watching football cap in Brazil. No, you don't? Maybe you have some favorite team? No, I don't watch football at all. I used to. I think I watched it when Zidane headbutted that guy, and that's it. That was a long time ago. Yeah, that was a long time ago. Okay, so maybe you have some favorite team, I don't know, USA or Russia, the Warsaw Brazil. Play. Brazil? Yeah. Okay, let's cheer for Brazil. Okay, let's cheer Thanks for Brazil. A lot. Probably Holland. Holland, me too. And who do you think should win? Hopefully Holland. Let's hope for that. Yeah, Germany, of course. I think it's either Italy or Argentina, maybe. Hi, dear. I normally watch it, but this time I didn't watch anything. Is that because Denmark did not qualify? Partly, but mostly because I'm too focused on TI. Okay, I got it. But maybe you have some predictions about who's gonna win the Mundial. Who's playing? Yeah, who's playing? Let's say Uruguay. The Lot will be glad for that. Uruguay is gonna win. Good guy. Football World Cup. Are you following that event? Not really, no, because Finland sucks at football. But maybe you have some favorite team on that Mundial. Is Sweden playing? Sweden, no. Oh, God, because then I wouldn't want them to win. Or Germany. Germany. Yeah. And who do you think should win? Germany? Are they strong enough? I think they had a better roster during the Euro Cup. But I think they have a shot, yeah. Болеем за Россию. За Россию. А кто, вы думаете, победит? Россия? Блин, вообще, вряд ли они победят. Наверное, немцы. Немцы. Или бразильцы. Хорошо, спасибо. Мак? Мак, кто победит на чемпионате мира по футболу? Сборная Голландии. А за кого ты болеешь? За сборную Уругвая. Ну, не Вилат за Потешку я болел. Адрен, а ты смотришь чемпионат мира по футболу? Конечно, смотрю. А за кого ты болеешь? За сборную Англии. И ты думаешь, сборная Англии выиграет чемпионат, или у них недостаточно силёнок? Посмотрим. Может быть... А вы следите за чемпионатом мира по футболу? Конечно. И за кого вы болеете? Сложно сказать, наверное, за Аргентину. И каковы ваши ставки на победителя? На Аргентину? Хорошо, спасибо. За кого вы болеете? Португалия. И кто, вы думаете, победит? Германия. А вы следите за чемпионатом мира по футболу? Ну, смотрю иногда игры. За кого вы болеете? Я за Нави топлю. Я вообще жду интернешнл больше, чем чемпионат мира. Так как у нас Нави Дота отсутствует на DreamHack, и за них будут отдуваться их коллеги по Counter-Strike. Старик, скажи, ты следишь за чемпионатом мира по футболу? Ну, да, слежу. А за кого ты болеешь? Ну, вообще, у меня нет любимой команды, как наши ребята не прошли, к сожалению, поэтому я болею за красивый футбол. Мне симпатизируют такие команды, как Испания, но она проиграла, поэтому есть шанс, что она вообще на этом чемпионате не будет браться. Вот, Голландия хорошо показала себя, хотя я особо за них не болею, но есть большой, вижу потенциал у этой команды. Но буду болеть, в первую очередь, за Россию. А если Россия вылезет, то за остальных, которых ты перечислил? Ну и за Италию еще. Италия еще мне нравится, да, как играет.